Вот скажите мне, что легче сделать за 8 лет? Построить новый дом или писать бесконечные письма о том, что у тебя его нет? По мне, так лучше направить энергию на строительство дома. Но у одного жителя кыргызского села другие правила жизни. Вот уже 8 лет после наводнения, которое разрушило его дом, он живет в палатке и пишет письма во все концы страны. Несмотря на то, что ему давно выделили участок земли. Такой вот роман без начала и конца. Заходите, смотрите, видите, какие дыры? Крепость семьи Осмоновых 3 квадратных метра. Эркинбай с женой и сыном уже 8 лет живет в палатке. С того момента, как река разрушила его дом. Вот по этим пятнам можно определить, сколько лет этой палатке. Эркинбай поддерживает палатку еженедельным ремонтом. Дыры латает клеенкой, скотчем заклеивает швы. Говорит, и от прозрачной крыши есть польза. Прогноз погоды мы можем установить, не выходя из палатки. Солнечная или пасмурная погода. Просто смотрим утром через клеенку на небо и все. Холодильник на улице стоит. В палатке для него нет места. То, что не поместилось в палатке, хозяева вынесли во двор. Посуда, бытовая мебель, продукты питания – все аккуратно сложено в одном месте. Здесь же под открытым небом семья завтракает, обедает и ужинает. Сердце у меня больное, я инвалид, мне нужно соблюдать режим. В таких условиях даже здоровый человек бы не выжил, не то что я, сердечник. А с наступлением холодов семейство перебирается в баню. Здесь хоть и тесно, но тепло. Банную комнату в жилой дом превращали вместе. Учитывалось желание каждого члена семьи. Вот сюда стол ставим и чай пьем. А когда убираешь стол, комната превращается в спальню. Сын на кровати спит, мы с женой на полу. А вечерами Осмоновы собираются у телевизора. Правда, каждый раз они смотрят один и тот же фильм о собственной жизни, без крыши над головой. Вот это наше село. Где-то здесь мой участок, который мне выделили после того, как мой дом снесла река. Я начал там строить дом, но мне не дают строить. Говорят, что не имею права, хотя у меня есть красная книжка. Видеоархив подкрепляется документами. У мужчины целая папка справок и приказов. Он знает всех руководителей района и страны, сменявших друг друга в течение 8 лет. Каждому он подробно описывал свои палаточные будни. Последнее заявление на имя уже нового премьер-министра вызвало бурю негодования у односельчан. Соседи возмущаются. Очередную комиссию они уже не потерпят. Да сколько можно? Стоит ему что-то написать, так сразу все бегут разбираться. Когда мы будем жить в спокойствии? У него мания писать заявления. Жители села уже готовы изгнать его. За любовь к эпистолярному жанру соседи прозвали Эркинбая Осмонова писателем. Говорят, уже знают все слова, которые он использует в письмах. На этот раз с писателем решили разобраться прилюдно, всем селом. Зачем ты написал о том, что мы собираем деньги? Ну, бывает же всякое. И мы сдаем на праздники, на кровлю, крыши. Это же на наше благое дело идет. Вот ты пишешь, что в школе у нас нет 11 класса. Так если некому учиться, зачем нам 11 класс? Твои же дети уже отучились, какая тебе разница? Вот глава сельской управы пусть объяснит, почему все время поднимается его проблема. Да, его дом снесла река, и он живет в палатке. Но ему же выделили участок. Да. А в чем проблема? Он же начал там строить дом. Он нарушил границы. Он прихватил под строительство участок лесхоза. Это нарушение. Ничего подобного. За разрушенный дом сразу после случившегося семья Осмоновых получила участок и компенсацию, рассказывает глава сельской управы. Более того, писателю есть где жить, уверен местный начальник. У него квартира в курорте Джетёгус. Вроде еще где-то есть жилье. Он специально живет в палатке. Он хочет достроить дом на деньги государства, понимаете? Он иждивенец. Столько комиссий было создано. И прокуратура областная проверяла все. Из Бишкека приезжали.
В моей работе ничего не нашли, а он все продолжает писать и писать. В следующий раз он обещает ответить тем же, написать жалобу уже на самого писателя. Хотя последнего это не пугает. Мужчина готов стоять на своем до конца. 26 соток мне выдали для приусадебного участка, 50 соток для дома. Не я нарушил границу, а соседи залезли на мою территорию. И я отодвинулся ровно настолько, насколько они залезли ко мне. Акт на земельный участок и красная книжка у меня есть. Из 200 тысяч сомов я получил только половину, а стройматериалы я купил на свои деньги. Поэтому государство мне должно выплатить все полностью. Строительство дома пока приостановлено, но односельчане поставили жалобщику жесткий ультиматум – не упоминать в своих заявлениях других жителей села. Уж с коррупцией на местном уровне они как-нибудь разберутся сами.